Ингредиенты самые простые. Картофель, лук. Вот морковки решили добавить. И 2 банки тушенки. Лавровый лист, черный перец, соль. Нам больше в данный момент ничего не понадобится. Ну и, соответственно, котелок. Вот у нас такой маленький красивый котелочек. Уже закаленный в походных боях. Уже несколько лет с нами. Ну, служит. Я думаю, еще столько же прослужит, если не больше. Смотрите, чищу картофель. Сейчас все это порежем, наберем водички и поставим вариться. Ну и вот, наконец-то мы добрались до моркови. Сейчас мы также ее зачистим, хотя у нас она и мытая, но все же, конечно, рекомендуется почистить. Так оно будет красивее, эстетичней, ну и все-таки, может, какие-то грязь тут